Став взрослыми, мы лучше помним тех учителей, с кем у нас были близкие эмоциональные отношения. De adultos, recordamos mejor a aquellos profesores con los que tuvimos un vínculo emocional cercano. Став взрослыми, мы обычно вспоминаем того учителя, который разговаривал с нами лично, а не только с классом. De adultos, solemos recordar al profesor que nos habló personalmente, no solo a la clase. Став взрослыми, мы лучше помним тех учителей, с кем у нас были близкие эмоциональные отношения. De adultos, recordamos mejor a aquellos profesores con los que tuvimos un vínculo emocional cercano. Десятый принцип воспитания гласит, что главное в воспитании детей– это воспитание самих родителей. Недостаточно иметь хорошие намерения, любовь и здравый смысл. Нужно учиться воспитывать. La décima máxima de la educación nos dice que lo esencial en la educación de los hijos es la formación de los padres. No es suficiente tener buenas intenciones, amor y sentido común. Hay que aprender a ser padres. Став взрослыми, мы обычно вспоминаем того учителя, который разговаривал с нами лично, а не только с классом. De adultos, solemos recordar al profesor que nos habló personalmente, no solo a la clase. Став взрослыми, мы лучше помним тех учителей, с кем у нас были близкие эмоциональные отношения. De adultos, recordamos mejor a aquellos profesores con los que tuvimos un vínculo emocional cercano. Десятый принцип воспитания гласит, что главное в воспитании детей– это воспитание самих родителей. Недостаточно иметь хорошие намерения, любовь и здравый смысл. Нужно учиться воспитывать. La décima máxima de la educación nos dice que lo esencial en la educación de los hijos es la formación de los padres. No es suficiente tener buenas intenciones, amor y sentido común. Hay que aprender a ser padres. Родители должны непрерывно развиваться, читать, посещать лекции и слушать специалистов. Спрашивать специалиста о помощи, когда семейные конфликты нас переполняют, разумно и не постыдно. Los padres deben formarse continuamente, leer, acudir a charlas y escuchar a los tutores. Pedir ayuda profesional cuando los conflictos familiares nos superan es sensato y no avergüenza. Став взрослыми, мы обычно вспоминаем того учителя, который разговаривал с нами лично, а не только с классом.
De adultos, solemos recordar al profesor que nos habló personalmente, no solo a la clase. Родители должны непрерывно развиваться, читать, посещать лекции и слушать специалистов, спрашивать специалиста о помощи, когда семейные конфликты нас переполняют, разумно и не постыдно. Los padres deben formarse continuamente, leer, acudir a charlas y escuchar a los tutores. Pedir ayuda profesional cuando los conflictos familiares nos superan es sensato y no avergüenza. Воспитывать значит любить ответственно и постоянно. Educar es amar de forma responsable y constante. Десятый принцип воспитания гласит, что главное в воспитании детей– это воспитание самих родителей. Недостаточно иметь хорошие намерения, любовь и здравый смысл. Нужно учиться воспитывать. La décima máxima de la educación nos dice que lo esencial en la educación de los hijos es la formación de los padres. No es suficiente tener buenas intenciones, amor y sentido común. Hay que aprender a ser padres. Воспитывать значит любить ответственно и постоянно. Educar es amar de forma responsable y constante. Воспитывать значит передавать ясные жизненные ценности своим ежедневным примером. Educar es transmitir valores claros con el ejemplo diario. Родители должны непрерывно развиваться, читать, посещать лекции и слушать специалистов, спрашивать специалиста о помощи, когда семейные конфликты нас переполняют, разумно и не постыдно. Los padres deben formarse continuamente, leer, acudir a charlas y escuchar a los tutores. Pedir ayuda profesional cuando los conflictos familiares nos superan es sensato y no avergüenza. Воспитывать значит передавать ясные жизненные ценности своим ежедневным примером. Educar es transmitir valores claros con el ejemplo diario. Искать одно единственное определение слова «воспитание» бессмысленно. Воспитание допускает разные взгляды. Es inútil buscar una definición única para la palabra educación. La educación admite varias miradas. Воспитывать значит любить ответственно и постоянно. Educar es amar de forma responsable y constante.
Искать одно единственное определение слова «воспитание» бессмысленно. Воспитание допускает разные взгляды. Es inútil buscar una definición única para la palabra educación. La educación admite varias miradas. Мария Самбрано объясняет, что вначале человек рождается биологически, а затем перерождается культурно. Это второе рождение объясняет ребенку, что такое культура и что такое человечность. María Zambrano explica que la persona nace biológicamente y luego renace culturalmente. Ese segundo nacimiento introduce al niño en la cultura y en la humanidad. Воспитывать значит передавать ясные жизненные ценности своим ежедневным примером. Educar es transmitir valores claros con el ejemplo diario. Мария Самбрано объясняет, что вначале человек рождается биологически, а затем перерождается культурно. Это второе рождение объясняет ребенку, что такое культура и что такое человечность. María Zambrano explica que la persona nace biológicamente y luego renace culturalmente. Ese segundo nacimiento introduce al niño en la cultura y en la humanidad. Каждый человек должен выстроить свою сущность с усилием и помощью других людей. Этот путь не происходит сам по себе. Он требует семейного, школьного и общественного воспитания. Cada ser humano debe construir su propia humanidad con esfuerzo y ayuda. Ese camino no ocurre solo, requiere educación familiar, escolar y social. Искать одно единственное определение слова «воспитание» бессмысленно. Воспитание допускает разные взгляды. Es inútil buscar una definición única para la palabra educación. La educación admite varias miradas. Каждый человек должен выстроить свою сущность с усилием и помощью других людей. Этот путь не происходит сам по себе. Он требует семейного, школьного и общественного воспитания. Cada ser humano debe construir su propia humanidad con esfuerzo y ayuda. Ese camino no ocurre solo, requiere educación familiar, escolar y social. Воспитание — это процесс, сопровождающий переход ребенка от простого биологического существования к полноценной человеческой жизни. La educación es el proceso que acompaña la transición del niño de la simple existencia biológica a vivir como ser humano pleno.
Мария Самбрано объясняет, что вначале человек рождается биологически, а затем перерождается культурно. Это второе рождение объясняет ребенку, что такое культура и что такое человечность. María Zambrano explica que la persona nace biológicamente y luego renace culturalmente. Ese segundo nacimiento introduce al niño en la cultura y en la humanidad. Воспитание — это процесс, сопровождающий переход ребенка от простого биологического существования к полноценной человеческой жизни. La educación es el proceso que acompaña la transición del niño de la simple existencia biológica a vivir como ser humano pleno. И поэтому воспитание — это процесс перерождения человека к по-настоящему полноценной человеческой жизни. Por tanto, educar es un proceso de renacimiento hacia una vida verdaderamente humana. Каждый человек должен выстроить свою сущность с усилием и помощью других людей. Этот путь не происходит сам по себе. Он требует семейного, школьного и общественного воспитания. Cada ser humano debe construir su propia humanidad con esfuerzo y ayuda. Ese camino no ocurre solo, requiere educación familiar, escolar y social. И поэтому воспитание — это процесс перерождения человека к по-настоящему полноценной человеческой жизни. Por tanto, educar es un proceso de renacimiento hacia una vida verdaderamente humana. Каждый человек должен стать человеком. И это происходит благодаря воспитанию, родительскому, школьному и общественному. Y eso es gracias a la educación, la de los padres, la de la escuela, la de la sociedad. Воспитание — это процесс, сопровождающий переход ребенка от простого биологического существования к полноценной человеческой жизни. La educación es el proceso que acompaña la transición del niño de la simple existencia biológica a vivir como ser humano pleno. Каждый человек должен стать человеком. И это происходит благодаря воспитанию, родительскому, школьному и общественному. Y eso es gracias a la educación, la de los padres, la de la escuela, la de la sociedad. И поэтому воспитание — это процесс перерождения человека к по-настоящему полноценной человеческой жизни. Por tanto, educar es un proceso de renacimiento hacia una vida verdaderamente humana.
Каждый человек должен стать человеком. И это происходит благодаря воспитанию – родительскому, школьному и общественному. Y eso es gracias a la educación, la de los padres, la de la escuela, la de la sociedad.